Всем привет! Скоро День Святого Валентина, и это означает, что пора подумать о праздничном ужине. Это дешевле и вкуснее привозной еды, а главное приготовлено с любовью. Первое, что мы приготовим, это всеми любимая пицца. Но пиццу мы приготовим с любовью. Для начала приготовим опару. В емкость наливаем теплую воду, насыпаем сахар и дрожжи. Всю эту смесь перемешиваем и оставляем на 10-15 минут, чтобы дрожжи начали работать. Это залипательный процесс, смотрите сами. После того, как опара готова, приступаем к замесу теста. Просеем муку. Подробное количество всех ингредиентов будет указано в описании под видео. Добавляем соль. И вливаем опару. А затем растительное масло. Замешиваем тесто. Оно должно быть мягким и эластичным. Тесто накрываем пленкой и оставляем в теплом месте на 1,5-2 часа. А тем временем займемся начинкой. Как вы понимаете, начинка может быть разнообразная. Нарезаем болгарского друга. Затем маслины. Сеньор помидор. Также нарезаем красный лук, который выглядит как фиолетовый. Ну, в общем, вы поняли, начинка может быть любая. Все зависит от вашего бюджета и фантазии. Когда все подготовили, достаем тесто и делим его на две части. Если вы хотите приготовить одну пиццу, соответственно, берите ингредиентов в 2 раза меньше. Далее берем половину теста и формируем из нее основу для пиццы, соответственно, в виде сердца. Получившееся сердце смазываем томатным соусом и отправляем в духовку на пару минут. На подсушенный корж выкладываем начинку. Отправляем в духовку на 10 минут при максимальной температуре, которую может выдать ваша духовка. Готовую пиццу посыпаем итальянскими травами и поливаем оливковым маслом. Вот такая аппетитная пицца у нас получилась. А главное, она сделана с любовью. Следующий рецепт – это легкий салат капреза, который идеально подойдет для романтического ужина, и готовить его максимум 5 минут. Берем салатную моцареллу и разрезаем ее на небольшие пластины. Ну а дабы придать романтики и любви нашему блюду, берем формочку в виде сердца и выдавливаем сердечки. Томат нарезаем кружочками. А далее собираем наш салат. На тарелку выкладываем томат, моцареллу и листик базилика. И так по кругу, пока не закончатся томаты либо моцарелла.
Сверху также присыпаем сухими итальянскими травами, черным перцем и поливаем оливковым маслом. А также по желанию можно добавить бальзамический соус. Мега простой и легкий салат готов. Ставь лайк, если любишь такие быстрые и яркие салаты. На десерт приготовим печенье из готового теста, конечно же в форме сердечек. Первым делом приготовим клубничную намазку. В сотейник высыпаем замороженную клубнику и посыпаем ее сахаром. Размешиваем, чтобы сахар растаял и образовался сироп. Далее погружным блендером измельчаем клубнику. А пока я это делаю, вас время подписаться на канал и поставить лайк этому видео, если понравилась хоть одна идея. Чтобы загустить нашу намазку, добавляем 2 столовые ложки крахмала и перемешиваем до однородности. Снимаем с огня и охлаждаем. Стол присыпаем мукой и выкладываем слоеное тесто. Тонко раскатываем, а затем подравниваем края. Получившийся прямоугольник смазываем клубничной начинкой. Лист теста закручиваем с двух сторон. Получившуюся двойную колбаску нарезаем на пластины толщиной до 1 см. Чтобы это выглядело красиво, формируем из получившихся нарезанных пластин сердечки. Получившиеся заготовки отправляем в духовку на 15-20 минут при температуре 180 градусов. Готовое печенье посыпаем сахарной пудрой. Завариваем вкусный чай и зовем вторую половинку на романтический ужин. Приятного аппетита вам и взаимной любви!